Всем привет, с вами Львини и это обзор остановочной платформы Унава. Начинаем. В прошлом видео обзор платформы Путиевка я показывал вам одно интересное место недалеко от платформы Унава и говорил, что в следующий раз мы ее посетим. В следующем видео я расскажу о ней. И вот это видео, вот этот обзор. Добро пожаловать на остановочную платформу Унава. Сама платформа была названа в честь речки Унава. Движение поездов на этой платформе точно такое же редкое явление, как и на платформе Путиевка. На самой платформе обозревать особо нечего. Она находится в плохом состоянии. Здесь всего две лавочки, а сама надпись Унава находится на деревянных столбах. Да, это необычное, нестандартное решение. Однако, тут есть место, находится заброшенный зал ожидания. И его мы скоро посетим. Раньше это была станция, о чем свидетельствуют остатки насыпи. Скорее всего, раньше тут было несколько платформ, больше коль и красивый зал ожидания. Это была полноценная станция. И вот все, что осталось. Фонари, которые видны на заднем плане, уже много лет не работают. И все на этой платформе не работает. Единственный раз в день, когда здесь приезжает электропост, он, конечно, останавливается здесь. Но на самой платформе ничего не работает. Уже много лет. Если присмотреться, по правую сторону видны остатки бывших платформ, которые когда-то тут были. Но на самом деле не все так плохо. Именно на этой остановочной платформе имеется та самая атмосфера отдаленности. Когда ближайший населенный пункт находится во многих километрах отсюда, здесь нет ни села, ни магазина, ни какой-либо, как говорится, цивилизации. Платформа очень отдаленная. Находится буквально посреди нигде, посреди огромного леса. Это лестница в зал ожидания. Она вся поросла растительностью, вся поросла деревьями. И сейчас мы приберемся сквозь всю эту растительность и посмотрим, что же скрывается за ней. Это старый зал ожидания, на котором красиво выложенная надпись Унава. Здесь почти ничего не сохранилось. Однако, сама заброшка весьма интересная. И сейчас мы посмотрим на нее снаружи, а потом зайдем вовнутрь и посмотрим, что же находится внутри. Архитектура вокзала действительно старая и очень красивая. А еще тут есть колодец, который в таком же плохом состоянии, как и все на этой платформе. Вот как выглядит зал ожидания внутри. Не осталось ничего, ни окон, ни батарей и даже проводки. Раньше тут была касса. А вот какой вид открывается с окна. Это вход в кассовый зал. Еще одна техническая комната. Она мало чем отличается от предыдущих. На полу видны остатки старой красиво выложенной плитки. Раньше, скорее всего, тут были еще и узоры этой плитки. А тут и вовсе прогнила крыша. Эта комната находится в наиболее плохом техническом состоянии. В соседней комнате состояние не лучше. Вот как она выглядит. Сегодня мы посетили зал ожидания на остановочной платформе Унава. Время выбираться и идти дальше в поисках нового контента, новых видео, новых обзоров. На этом это видео подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. С вами был Львини, всем удачи, и всем пока.